Девчонки, мальчишки, приветики. Смотрите, какая у нас погода. Снег пошел, ветер дует. Не знаю, слышите вы меня, не слышите, но ветер ужасный. Сильный-сильный. Ой, ужасный ветер. Ой-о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 й. Облака движутся быстро-быстро. Сравнительно быстро. Сейчас, видно, снег закончится и будет светить солнышко. Хочу попробовать опять вернуться на лавочку и сесть, попробовать сесть на эту лавочку, присесть. Подхожу к этой лавочке-великану. Сейчас Марина попробует сесть. И покажу, как будут свисать ноги с этой лавочки. Ура, девчонки, я сижу на лавочке. Я сижу на лавочке, смотрите. Вот они ножки мои. Во! Ой, девчонки, уселась на лавочку, вот она. С трудом уселась. Сейчас буду показывать себя. Девчонки, вот она лавочка великан. Уселась Марина. В общем, нужно было ногу задрать. Не правую, а левую. И держаться по-другому чуть-чуть за вот эти перила лавочки. Ой, девчонки, я вот сижу на высоте, на высокой лавочке. Лавочки великан. Ой, сегодня погодка такая. То ветер, то снег. А сейчас светло уже, солнышко проявляет. Сейчас покажу вам солнышко. Так, девчонки, мальчишки, смотрите, облака какие. Облака уходят. Вот эти кучевые. Солнышко появляется. Ура, солнышко появляется. Девчонки, мальчишки, солнышко, ура! Видите? Вот погодка у нас какая. Ой, красотища. Сижу, любуюсь. Там у нас правый берег, а я на левом берегу. Левый берег, правый берег. Вот так, девчонки. Так что Маринка спортсменка. Маринка спортсменка. Вот, видите? Бултык. Маринка одевает, видите, обувь-то какая. Еще 2000 года, 1800 рублей. Германская, кожаная. Вот видите, сколько, я имею в виду, качество какое хорошее. Вот. А сейчас уже обувь не то качество. Так что вот донашиваю я все, старую обувь свою. Ну все, буду с лавочки слезать, пойду на другое место. Буду с другого места вам показывать. Репортаж, сюжетики. Так, ну все, Марина на лавочку сумела залезть. Это ей большой плюсик. По задиранию ног. По высоте. Так, идем в другой скверик. Девчонки, погода изменилась через секунду. Опять снег начался, ветер подул, откуда ни возьмись. Девчонки, пришла в другой парк. Вороны каркают, недовольны погодой. Хороший хозяин, конечно, собаку не выгонит. А Марина вышла на прогулку. Видите, сидят все там. Уселись на деревьях и сидят. Грачи или кто они там, вороны, кто они там, я не знаю, он в гнездах своих.
недовольны они этой погодой. Вот так-то. А Марина довольна любой погодой. Любой погодой. Девчонки, мальчишки. Красота, конечно. Хозяева. Вот эти хозяева, эти вороны. Они, то есть здесь себя чувствуют главарями. Главарями. Как в 90-е годы. Экипировали, или как они там говорят, эту всю территорию и никого не пускают. Так вот, девчонки, мальчишки, Марина все-таки добралась до этого парка. Ветер был сильный, но я не стала пренебрегать. Вышла на прогулку, значит, на прогулку. Нам не страшен ни снег, ни зной, ни дождь, ничего. Так что вот так. Девчонки, мальчишки, это здесь вот подмели только что, а здесь еще не метено. Вот, снег, видите, за какие-то считанные секунды, минуты вот столько напорошил. Погодка, конечно, меняется изо дня в день. Изо дня в день. Девчонки, иду, видите, ветер дует, снег идет. Но я люблю такую погоду, люблю. Смотрите, какая красота. Марина идет, ничего не боится, ни снега, ни пурги, ни дождя, ничего. Сейчас чуть-чуть километров здесь буду ходить. В общем, 3-4 круга сделаю и пойду на троллейбус. Видите, Марина зимнюю шапку одела. Правда, куртку зимнюю не одела, потому что посчитала, что как будто это уже не для марта месяца. Вот представляете, нужно одеваться, не смотреть ни на кого, а одеваться потеплее. Потеплее и никому ничего не доказывать. Какая ты есть, такая есть. Так что вот так, девчонки, мальчишки, иду. Селфи. Хорошо, что это не скользко. И народу нет никого. Никто на меня не смотрит. Одна я такая денешенька. Ой, девчонки. Ой. Не, нужно обязательно дышать свежим воздухом. Наслаждаться. Потому что целыми днями дома сидим за компьютером. Даже пообедать как по-человечески не можем. Все, девчонки, пойду в другое место сейчас. Вот иду, вам сейчас покажу. Девчонки, погодка меняется. Прямо на глазах. Уже солнце светит. Пришла к инновационному центру. Хотела снять. Думаю, правый берег весь в тумане. А уже солнышко выглянуло. Уже не будет тумана. Опять вернулась я в скверик. Смотрите. Красота. Вот здесь ветки убранные. Там дворники убираются. Видите? Все лишнее посрубили. Сейчас вот по этим стежкам, дорожкам Марина будет ходить. 3-4 круга пройду. Тогда домой поеду на троллейбусе. Солнышко светит. Не знаю, как съемочка получится. Вот они, хозяева-то. Тут и вороны, и голуби, и кто там. Вот она важная идет. Птичка-то маленькая, но важная. Идет себе своей дорогой. Вот куда ты идешь? О! Вот они, птички. Птички-невелички. Побегу, девчонки, троллейбус. Второй как раз.